Так, включили компиляцию, загружаем. Так, идет загрузка. Так, вгрузили. Теперь сейчас будет здесь идти у нас калибровка сенсора, датчик движения. Вот он датчик движения. Покажи датчик движения. Вот датчик движения здесь. Светодиод и активный базар. Датчик движения автомобиля мына светодиод жанат и сосын активный базар дауыс шығарады. Ол калибровка жүріп отыр қазір бізде. Калибровка. Так. Калибровка 30 секунд жүреді. Так, все активный. Активировался от движения. Светодиод загорелся. И сейчас база должен у нас разгонять. Проект называется сигнализация.